Мои цели. Я очищаю свою многомерную душу от всех чужеродных негативных программ и энергий во всех измерениях, пространствах и временах. Я расторгаю свой глубинный контракт с Люцифером, быть его женой и другие оставшиеся контракты с антимиром. Я убираю все остаточные магические энергии от гаданий на картах, на свече, вызывания духа через круг с иглой, от дыр, от токаревой, от всякого рода колдунь и целительниц, с которыми я взаимодействовала. Это Катя, Света, Ольга Кирилюк, от христианства и от всех других, с которых я сейчас, возможно, по имени не помню, была во взаимодействии. Я запрещаю антимиру нападать на меня, мое пространство жизненное, на мой род, проникать в мое пространство сна и в мое пространство между сном и явью. Я собираю все потерянные частицы души, потенциал, волю, свободу, чистоту и восстанавливаю все системы в эфирном и физическом телах гармоничным образом. Я разрешаю себе вспомнить ту важную цель, которая была у меня, когда я шла на воплощение, и выполнить ее. Я чистая, живая душа, живу в гармонии и в любви, в счастье и в радости, в изобилии и в процветании, в союзе с идеально мне подходящим мужчиной. Первый аспект. Когда я была маленькая, 3-4 года, играла с сестренкой и получила оргазм. До сих пор мне эта ситуация как бы все-таки всплывает. Я бы хотела эту ситуацию отменить, убрать подключку, привязку к сестре, изменить, вообще это отменить ситуацию, чтобы не было такого со мной. Второй аспект – это сон из детства, когда я видела себя, как я иду на воплощение, и вот ту важную цель, про которую я сейчас в целях прочитала, я знала, что точно чувствовала, знала, была уверена, что мне не хотелось сюда идти, потому что вот я понимала, мне нужно будет пройти какой-то негатив определенный. Я его уже как будто проходила, это повторялось не раз, но у меня было что-то это важное, что я должна выполнить, но я не помню что. Вот я себе разрешаю это вспомнить, увидеть эту истину, и выполнить это. И на физике я стала в этом году себя, как говорится, неосознанно я это делаю жест, я правой рукой себе прикрываю рот. То есть как будто запрещаю что-то себе говорить. Я бы хотела это тоже убрать. Третье. Я в возрасте до школы с мамой и сестрой была в магазине, и мама мне предложила оплатить какую-то нашу покупку. Это был мой первый опыт с деньгами, но так как она немножко неправильно себя повела, не объяснила, как это все сделать, и сказала такую негативную программу, что я ничего не могу. Я отменяю эту программу, потому что я прочувствовала унижение, стыд, страх, свою какую-то никчемность, ни на что не способность. Я отказываюсь от этих негативных программ моей матери Нины, потому что я могу все. И изменяю свое отношение к деньгам, денежной энергии именно гармоничным, чтобы мои дела были успешны, и доход с легкостью, с радостью приходил за мой труд. Следующее. В 12-13 лет с семьей ездили в отпуск, но мы жили очень скромно. И мне мама захотела вот купить летний костюм. Но я понимала всегда, что очень трудно, 4 детей. Как-то это все на себя очень близко воспринимала, все заботы родителей. И я сделала отказ, что мне ничего не надо. Сейчас я при дыхании поняла, что я просто себе именно вот запретила, именно, как сказать, свой потенциал, что ли, отдала.
Я хочу изменить эту ситуацию. И еще момент такой при дыхании тоже вспомнилось, что именно, в этот, момент в отпуске, мама познакомилась с какой-то женщиной странной и всю семью водила, к ней на лечение. Вот только-только при дыхании я в последние дни вспомнила это. Я хочу отменить, решение ходить к этой женщине. Хочу отменить свое решение отказываться от своего потенциала, от всего того, что мне принадлежит по праву рождения, и изменить ее самым гармоничным образом. Так, 5. Расторгаю все контракты, которые, возможно, остались, все остаточные негативные энергии от взаимодействия с магией и колдовством. Это Аддеир, Токаревой, христианство, вызывание духа через круг и иглу, гадание на картах, на свече, на суженого. Тоже вспомнила, что что-то такое я делала. Ну и опять-таки же Катя, Света, Ольга, Кирилюк. И вот у меня всплыло еще прадед Савелий. Мама очень часто упоминала, что он занимался какой-то магией. И якобы, когда мой отец был маленький, он с ним до смерти очень близко общался, ну, якобы что-то типа передал или что. Ну, я хочу, если есть что-то, от этого от всего отказаться, принимать через рот, может быть, какие-то магические воздействия. Не хочу ничего, чтобы меня связывало с магией и колдовством. Неважно, через родственников это или через чужих людей. Я от всего отказываюсь и расторгаю все договора и контракты. Следующее. Мой дед Гриша под алкоголем убил бабушку, и отец также плохо относился к маме, ее ревновал, бил, унижал. И у меня был всегда такой страх, ее потери. И вот в один момент, в один случай, вот, связанный с балконом, как она чуть только не выпрыгнула оттуда, у меня был очень дикий страх, после которого я постоянно чуть ли не, взяла контроль под нее такой, чтобы ее не потерять. Я хочу отказаться, от этого контроля. Хочу отказаться от этих негативных, программ, перенимать, от родителей, от бабушек, от дедушек, вот это вот от насилия, унижения, от убийства этого. Изменить эту ситуацию, брать ответственность за родителей, это их дела, их поступки, их действия. Я за них не в ответе, я в ответе только за себя. Вот, а от программы смерти, убийства, подчинения, агрессора, жертвы, злобы, ненависти, унижения я отказываюсь от насилия, от алкоголизма, от предательства, от страха мужчин. Изменяю эту ситуацию на самую гармоничную. Возвращаю все, что я потеряла при этом, всю свою. Следующий аспект – это я стала ругаться за своим мужчиной, и во сне стали меня провоцировать негативные энергии, изменить ему, предать его. Причем при всем параллельно, примерно, ну, день раньше, день позже, стало происходить и с ним тоже. Это буквально вот уже незадолго до сеанса, где-то в последние недели 2-3 происходило, и через его сторону и через меня, такая, ну, провоцировать. Я хочу, наверное, что-то вытащить, может быть, что-то есть еще во мне, так какие-то негативные программы, убрать это все, чтобы А у наши мужчины отношения. имя есть? Да, Сергей. Хорошо. А, чтобы наши взаимоотношения были гармоничными. Убрать все негативные программы, которые мешают. Так, и 7 марта прошлого года, было нападение соседки. Ну, такая семья переехала. Когда я еще жила с мамой на тот момент, сейчас я уже с мужчиной живу, она, дебоширила, так скажем, и в нашу дверь ломилась, долбилась, и в итоге, я не хотела открывать, мы вызвали патруль полиции, ее утихомирить, но
она не утихомирилась и, ну, стала в дверь долбиться, звонить, и мать открыла. Ну, что самое интересное, я-то почувствовала, как бы перепалку вступила с ней мать, а я получила как бы удар энергетический по правой почке. Хотя у меня почки никогда не болели, не было никаких проблем. Я хочу отменить эту ситуацию. А также отказывать от всех прививок, операции на глаза, боль в почке. Обнаружили у меня вот буквально в январе миому в матке, восстановить свои сосуды, убрать все нарушения по крови, по сосудам и восстановить весь свой организм согласно эталонному ДНК чистой, живой, божественной моей души. Сон видела буквально январь, февраль, декабрь, наверное, январь. Первый сон был как в образе мужчины. Ко мне как бы зашла в мое пространство энергия. И в образе этого мужчины, как бы я его пыталась выгнать, но не знала, как-то у меня не получилось так сразу. И я что-то в каком-то свертке ему отдала, как бы отдать, ну, вроде как типа что-то своего чуть-чуть, лишь бы он ушел. Но когда я проснулась, я понимаю, что это не есть хорошо, что мое это мое, и оно мне принадлежит. Я хочу отменить это свое решение, что-либо кому отдавать, забрать и не впускать негативные энергии в свое пространство. Ни в пространство сна, ни физическое, ни в какое. Убрать те негативные программы, почему я именно впустила. Был сон с маленьким промежутком от этого. Это я вижу, как мне кто-то дает кольцо, и я его одеваю на безымянный палец левой руки. Я хочу отменить контракт, убрать это кольцо, вспомнить то событие, ситуацию, когда это произошло, и отменить и расторгнуть все это не мое. И быть только в союзе с тем мужчиной, который мне идеально подходит. Это все. Виктория, ты в эфирном пространстве. Да. Что ты видишь? Я вижу вот, с правой стороны это как, доминирующая программа. В роду у Аллы вижу, как, будто такой топор с кровью. И человек взял, вот так вот рубанул, да, по женщине, и вот так вытер этот топор. И подключка тянется в сектор магии, то есть как будто бы от сектора интерферентов к сектору магии. И внизу это все соединяется, Мгм. как в секторе, духа, и какая-то фигура образовывается. Вот так, ну, как будто бы треугольник, но вот это как-то вверх вот так идет, буквально скользит. То есть это, эм, вот эта поверхность, этот параллелопипед, наверно, называется, вот так вот. Буквально я вижу, как ноги скользят. Это чтобы соскальзывать с своего истинного пути. Мгм. Это И это связано вот, с... эта конструкция Да-да. как раз, перед Аллой стоит. Мгм. Так. Вот этот топор с кровью, который ударил по женщине, какое отношение имеет к Алле? Я вижу, что из сектора, ам, магии идет такая, как лента, подключка. Вот так энергия, волна, в сектор предательства, принесения себя в жертву. Считывается, сейчас я смотрю, она так, ну, буквально вот так, как дорожка, вот так, ну, плоская такая подключка.
потянулась в сектор предательства, а потом резко, как портал вниз. Считывается эта программа родовое предательство. Это находится прописано в генетическом коде рода. М. Хорошо, Виктория. Отсоединись от этих ситуаций. Да? На счет 3 найди в эфирном пространстве эфирное тело Аллы. Алла. Один, два, три. Я ее вижу, она выше стоит от этой программы. Эта программа считывается как отжившая. И что Алла стоит на пороге новой жизни. Слышу преобразование. Но эта энергия очень тяжелая, она вот так просто давит, тянет ее вниз, с одной стороны, а с другой стороны, она находится в таком сияющем прозрачном шаре. Буквально считывается, что вырывается из-под уз демиурга. Хорошо, Виктория. Посмотри на Аллу, читай эфирное ДНК, одна ли это. Это она. Я вижу, что вот там, где эта подключка идет вот сюда, там ее энергосфера, вот из сектора магии, буквально как будто таким штырем проткнута изнутри. То есть сектор магии одновременно находится и во внешнем пространстве, то есть она подсоединена к этой эгрегориальной структуре, и изнутри это буквально вытягивает вот туда, считывается убийство матери. Вот эта родовая программа. У нее на глазах такие черные, как 2 круглые, как такие плоские кружочки, вот так как-то лежат на глазах. И подключки в сектор интерферентов идут. Хорошо, И от Виктория. этих, щас, одну секундочку, и от этих энергий, вот энергии вот так пошли, связка от этих имплантов в сектор интерферентов, и от где-то вот здесь уходит такая игла, как ледяная, и она так сверкает в сектор духов. Хорошо, Виктория. То есть спроси у Аллы, разрешает ли она потрудиться с ней для нее. В этот момент я вижу, что у нее появляется как будто бы ее рука от локтя вот сюда, как кисть, Мгм. которая как-то движется сама по себе. А вот здесь, где рот, такая черная энергия. И я слышу в этой энергии отзыв контракта. И вижу, что пошла подключка в сектор духов и магии, вот там посередине. Как будто бы кто-то контракт отозвал. Что это значит? Контракт отозвал. Сейчас я посмотрю, кто это. Как будто бы тот контракт, который она уже как бы расторгла, кто-то его почему-то отозвал. Это связано вот с этой иглой. Ага. Кто это? Посмотри, Виктория, кто это отозвал контракт? Стоит сущность какая-то, Мгм. в левой руке держит эту иглу, а в правой, как бы читает что-то. Я вижу, что это колдун, то есть это эгрегориальная структура. А вот, стоит в плаще, в таком этом длинный, как колпак,
читает. Что это И он делает? считывается, что мумифицирует, а, презрение к себе. Сейчас я его спрошу, кто он такой. Спроси Викторию у этой сущности, кто он такой. Так, что-то он сильно уменьшается. Я его сейчас беру, как будто бы в стеклышко, которое в микроскопах рассматривает. Приказываю отвечать, кто он такой. Скажем, И он так сущность. пищит, ну, не то, что пищит, а таким толстым голосом, но говорит, что он друг, брат Демиурга. А в секторе интерферентов этот Демиург. А кто такой Демиург, интересно? Кто это? Это его друг, брат. Кто такой Демиург? Виктория, посмотри. Мгм. Сейчас. Появляется так коричневая энергия, дух предательства. Вот это измерение я приказываю отвечать, кто находится. Основатель родовой системы. Так, это О, это как бы организатор семейных узов, противоположных любви. Вот эта черная матрица родовая. мгм. И там я вижу как будто бы ноготь такой. Вот это, знаешь, как будто, ну, придавить ногтем или что-то такое. Мгм. Вот. И сейчас я спрашиваю, кто он, То есть и это там нить. организатор. Да. То есть я вижу, что это как управляющий родом человеческим. И я вижу вот эту энергетическую субстанцию, как вокруг Земли такая, даже не вокруг Земли, а вообще вместе с Землей. Это родовая связь, я слышу, с лучом жизни, и это как окутывает вот этот а, сфера такая вокруг Ноосферу? Земли. Да, и от центра Земли такой вот идет, ну и внутри там идет такой луч яркий. И эта вся планетарная система вместе с человеческим разумом коллективным, я вижу, что как будто бы в таком, как колесо. А, вот это, почему вот эти, оно похоже вот как колесо, как символ цельнозора вот это, с Коловрат такими какой-то. лопастями, которые как будто бы крутятся и как бы срезают у планеты, у планетарного коллективного разума вместе. Она живое, вместе с ну, с разумом и животных, и растений, и всех минералов. То есть это одна группа, считывается как человеческий разум. А оно его перемалывает, режет магическое мышление, и там вот этот демиург, отец страданий, смерти, разногласий, вот там Кто это? внизу. Кто он такой, как мы его знаем? Виктория, это Демиурга. Я вижу, что демиург это как, оно считывается как плацента. Плацента. Плацента — это как матрица, кормящая вот эта штука. Вот как у ребенка плацента играет роль ам, кормилицы, да? Пере То есть вот эти все вещества, которые получаются от матери, плацента как бы распределяет, иммунитет делает. То есть это как управляющий орган для ребенка. И вот этот Жизнедеятельность. демиург — это как управляющий орган
для человеческого всего сознания. И от него идет такая, то есть это люциферианский глаз, я слышу. И такая подключка пошла вниз, еще от него. Кто ниже находится? Хозяин. А там как лежит, как будто лежит, вижу в таком, как придавлен черной глыбой, только грудь. А в груди я вижу а, лицо Аллы вот тут у него. Это Люцифер. Ну, это Люцифер, это как не имя, а это как свет отражающий. То есть он сам не светит своим светом, а он захватил души живые, и он как бы светится, э, он бы давным-давно уже погиб. Но Мгм. именно через то, что люди, я слышу, воруют, колдуют, воруют сами у себя как бы жизнь, М. вот, то вот идет такое свечение. И я спрашиваю сейчас у Аллы, сейчас я поднимаюсь вверх, М. видит ли она всю эту конструкцию и кто ей запрещает говорить, дает ли она согласие. Трудиться с ней для нее. А, и в этой руке, как будто бы это она говорит, но это программа говорит, что я супружница дьявола. Я говорю, чтобы она посмотрела, что это ложь, что это неправда. Пусть она посмотрит к своим истокам, откуда она вышла. И она смотрит на этот луч, который идет от центра Земли к Мгм. Первотворцу. Это как открытый портал связи с истоком жизни. Мгм. Вот. И оно считывается, и потом такая тоненькая к этому Люциферу. И Мгм. считывается в этой ниточке, что никогда не иссякнет источник жизни. То есть вот эта связь с первоисточником, она всегда жива. Мгм. Живой источник. Мгм. Видит Алла это. Она снимает эти, считываются покрывала мести. Мгм. Вот это покрывало мести какого-то в секторе магии. Вот. Мгм. И говорит, что да, видит, поднимается вверх. Мгм. Спроси еще раз у Аллы, дает ли она разрешение потрудиться с ней для нее. Да, она разрешает. Говорит, что разрешаю. Я разрешаю. Говорит. Хорошо. Что ей больше всего мешает, Виктория, посмотри. В секторе магии находится вот этот какой-то мужчина стоит с топором окровавленным и говорит, что он прародитель рода. М. Кто этот мужчина? Приказываем ему отвечать. Его имя, кто он такой. Это не мужчина, это программа. Она М. завертелась вот так закрутилась, зашелестела, как будто бы такими какими-то лопастями. М. Считывается это как сфера влияния демиурга. Какие функции, Виктория, у этой программы? Какова ее суть? Наполнять духом Люцифера пространство жизни. Буквально как вдыхать вот так черную энергию, поддерживать матрицу смерти. Буквально вижу, как будто бы человек вяжет такими спицами черные энергии, как свитер, и вот эти спицы притягиваются в сектор э, жертвоприношений, предательства себя, и там лежит ам, Алла, лежит, Мгм. и она же вот это как сверкает в
в душе Демиурга, этого Люцифера. Так, спроси у Аллы, пусть она покажет, когда эта программа впервые в ее пространстве проникла. Когда она шла на воплощение, я вижу малюсенького ребенка, который рождается, но сразу меня уносит по времени обратно назад до момента воплощения. Мгм. Давай посмотрим этот Выбор момент. рода, выбор Ага. рода. И я вижу, она взмахнула крыльями в секторе, я слышу, периферия сознания. Там как, это как в секторе первотворца. Это ее высшее я. Она взмахнула крыльями. Она говорит и показывает, что одевает маску на лицо. И говорит, что одевает маску обители зла. Говорит, что ей нужно пройти, и показывает, как будто она ступает ногой и проваливается, как в костер. Такие угли красные. Говорит, М, что ей нужно пройти этот позор, этот путь, чтобы снять, говорит, позор с ее м, рода. А позор — это не слово, что стыдно, а это как-то по-другому считывается. мгм. Это считывается как подозор, подозрение, подсматривать, уличать. Это означает, что это тот как бы момент, который позволяет Демиургу, Люциферу управлять ее божественным родом, калечить ее род. Давай подробнее посмотрим, что это за позор, что за момент, который позволяет этому Люциферу управлять ее родом. Это убийство дедушкой, бабушки вот этой. Я Так, вижу. мгм. Так, это Мария и Гриша, имеется. Эти дедушка и бабушка. Имени я не слышу, я просто вижу картинку. А, Так, Виктория, А нужно ли имен нам... нету. Вот это когда этот топор вот так вот коснулся, он стал весь в крови. Это в секторе магии. Это как будто бы такая вот, знаешь, штука, где этих рубят Ну, курей. как пень вот этот большой. Мгм. Да, и вот это, и сразу в этот момент от этого острия Топора. топора вот так вот все рассыпалось, как в таких капельках. Считывается, что разошелся позор по роду. И этот позор, ну, как подзор, подсматривать, да, этот позор — это как картинка, как, ярлык, который дает право якобы этому Люциферу на, вот буквально звучит, на исполнение его желаний. И вот эта конструкция, чтобы скользить, соскальзывать, не управлять своей жизнью, а постоянно соскальзывать. Это подстроенные случаи, то есть это как бы право на подстроенные случаи. Вот в чем контракт. Идти по пути люциферианской догмы. Вернись к Алле, к ее эфирному телу. Да. Спроси ее, что во время этого контракта, то есть когда она воплощалась, какие контракты она подписала, на что она согласилась. А вот из-за ее спины выглядывает такая морда какая-то, сущность, и она говорит, что ей подсунули чужой контракт. Мгм. Чужой, да. Мгм. А я спрашиваю, почему чужой? Разве высшее я
Это она говорит, вот ее эфирная ДНК. А сейчас я спрошу ее Ой, высшее я. А вот хорошо. высшее я говорит: "Это мой род, это мой контракт". И сразу учуяла вот эту какую-то, а, вот это где контракт, как будто бы из-за спины, и такая хитрая морда вот этого демиурга. И я слышу: "Отречься от рода, отречься от рода". Это я вижу как контракт в контракте, то есть это подконтракт. То есть Мгм. я вижу, что вот этот демиург, он подсовывает идею отречься от рода для того, чтобы отсечь, как бы ментально все же дано по воле человека, не проработать, не вернуть вот это благополучие роду, вот этих людей, которые она там застряла, ее энергия, энергия многих-многих в роду. Вот я вижу, как в капельках в таких, э, а просто отсечь от себя. Мгм. И я слышу вот эти аспекты, которые она читала, что, а, как бы изменить Мгм. нужно не отречься, а как бы принять. Потому что я вижу вот ее высшее я, она должна как бы, эм, что-то другое сделать. Я слышу ее аспекты, как она говорит, для высшего блага всех существующих на земле. То есть проработав а, этот, это я слышу предложение демиурга разобрать, то будет добро для всей планеты и для ее рода, и для нее лично. Да. Она говорит, что она не хочет. Я ее спросила, что она хочет. Она говорит, что она не хочет принимать отцовские программы и показывает, что вот от этого дедушки, Гриша? вот сейчас прозвучало Гриша, Мгм. отходит такая, как квадратик такой, какой-то странный. Как будто бы в этот квадратик такие стразы рубиновые вставлены. Сейчас я посмотрю. Их много-много. Мгм. Что это за энергия, Виктория? Посмотри. Считывается родовая память, а с противоположной стороны это как экран, а с противоположной стороны от каждого этого стразика и идут смыслы, смысловые вот эти нити к этому, в этот эгрегор демиурга, управление родом, и как будто бы на сито такое. И он вот это все трусит, вот так эта сила, сито. И вижу, что он как бы пробует эти энергии, как золото проверяет. Что это И он это делает? ему, говорит, съедобно. Он превращает энергии света, вот эта конструкция демиург, превращает вот эти несъедобные энергии света, образно говоря, это те энергии, которые растворяют тьму, в съедобные. Я слышу убийство. Мгм. И вижу, как человек поднимает руку, а женщина плачет и так хватает его за руку, чтобы предотвратить удар. Это сопротивление. То есть это, слышу, сопротивление, гнушение женским началом. То есть это как раз и есть вот это насилие этих абьюзеров, это вот и есть как личина деструктивного мира, потому что Отрицание идет жизни. как бы нападение на святое. Женское лоно, женщина– это, я слышу, святыня для Бога, для Творца, которая символизирует всю Вселенную и
принципа рождения, а это Мгм. пренебрежение святостью жизни. Мгм. Так, а Люцифер же этими действиями как-то превращает эти энергии, то, что он может поглотить. Это, его дело. Тут дело не в том, что Люцифер, тут дело, что человек. Человек может, поддаваться на межличностном уровне. Это то же самое. Человек может на абьюзера обижаться и включаться в его игру, а может просто, его игнорировать и, как бы не включаться в ту игру. И тогда вот этого взаимодействия не будет. То есть нужно не разбирать, вот эти конструкты демиурга, а свое отношение менять. Это считывается, Давай, как я слышу, как да, образование. Это давай главное посмотрим. образование человека. Он должен вот это быть образованным, осознанным, как это происходит. Это магическая как раз и есть, я слышу, заключка. Магия в этом заключается. Во взаимодействии, в потере контроля над собой. Давай, Виктория, посмотрим, когда Алла приняла от отца эти программы. Я же сказала, когда она шла на воплощение. У меня вопрос, почему ты уходишь от этого контракта? Так, ну, разобрать, что на физике. Хорошо, Виктория. Давай посмотрим этот контракт. Если Алла его покажет, этот контракт, на что она согласилась в этом контракте. Я вижу, что вот эта морда, то есть идет контракт, как контракт и подконтракт. Сразу идет вот этот подконтракт. Вот эта морда, которая выглядывает из-за спины, вот она как будто бы считывается как серп, который хочет вот резануть по, ну, буквально вот по почкам. О, так и идет по почкам. Вот. То есть это предательство матери, потому что от матери идет. Вот оно что. Я вижу, что это решение матери было, женской линии, подчиняться, выбирать себе, да. Я слышу, что Мгм. это неосознанность. И на этом уровне, на контракт, подвох заключается в том, чтобы отсечь, не прорабатывать. И еще один контракт — это когда она шла на воплощение. Наоборот, она говорит одеть личину зла, чтобы восстановить род. Мгм. Сейчас я ее Так, спрошу, на так. что она тогда согласилась, когда шла на воплощение. Сейчас я почищу пространство, все потемнело. Очищаем, Виктория, пространство. Все иллюзии чужеродной энергии очищаем. Поднимись повыше. Так, все удаляю, М? приказываю замолчать этим энергиям. Они При- что-то сильно активировались. Приказываем энергиям замолчать, пусть сидят тихо. Вижу, там появляется такой черный замок, а ключ будто бы в руках этого, как дедушки, Григорий, я слышу, ключ у него. И я слышу, что ключ, это смелость, признать, себя виноватой. И эта бабушка, которая там лежит вот так, а, хочет Мария, кажется. Да. Вот имя пришло Мария, и она как М? будто бы вот так хочет защитить себя. Вот, и ключ, разгадка,
как раз в том, чтобы признать свою ответственность. Женщина же выбирает мужчину, а не мужчина женщину. То есть женщина родоначальница рода, и она выбирает и должна выбирать мужчину, а не обвинять его, что он насильник. Вот в чем. А почему этот Я ключ слышу находится критерий у... выбора, Мгм. Почему этот ключ Виктории находится у Григория, а не у потому Марии? что бабушка подчинилась его атаке и отдала его, образно говоря. Она его выбрала. Она считывается, вот эта Мария, что она, а это Мария с лицом, сейчас Мария с лицом Аллы, что она посеяла зло, как будто бы она ходит и сеет, посеяла зло для ростков Люцифера. Мгм. Считывается, и вот она, вот тогда образовалась вот эта конструкция для рода, где она соскользнула, отдала, я слышу, святое святых, божественный род. И у нее в родовой чакре, она ее отдала, и образовался там внутри, как будто бы загнездился род Люцифера. М. Там подмена произошла, и она говорит, что они ее приняли за свою, и она приняла чужого. И я спрашиваю у Аллы, видит ли она, что происходит. И она видит, что у нее вот в родовой чакре э, Мгм. такое тусклое свечение, которое как будто бы вот так, вот этот шарик, который она отдала в том воплощении, сдулся, а еле-еле только место осталось. И черный такой, слышу, миома, родовая память, убийство, выбора убийцы. То есть она выбрала этого убийцу. Она выбрала на самом деле из всех представленных возможных вариантов для себя такую участь. Мгм. Так, а как Алла, как, что Алла хочет сделать? Как она хочет исправить эту Она ситуацию? хочет поменять выбор. И я вижу вот такой символ. Вот так она сделала. Это бабушка Мария. Вот такие рога сделала. Мгм. Сейчас я спрошу, что это она показывает. Что это показывает? Спроси. Она говорит, приняла своего за чужого. Я говорю, как это? Как это? Каким образом? И я вижу, что она поменяла местами восприятие духовной сущности, светлой духовной сущности человека и его вот это эго, то есть это те дела, которые человек делает, те маски, которые он носит. Она приняла, поменяла местами. Мгм. А каким образом она сделала это, поменяла местами? Что она для этого сделала на Она физике? потеряла ориентир. Ну, мы всегда так делаем. Неосознанные люди всегда так делают. Они о человеке судят по его поступкам, да? Ну, это правильно. По его словам, это тоже правильно. Но люди перестали видеть, сочувствовать человеку, то есть видеть в нем вот эту божественную живую душу. Они это отвергли. Я вижу, что когда люди отвергают свои негативные поступки, не принимают свой род, свое прошлое, то они как бы
отвергают также и свой божественный род. Мгм. Они не проявляют, э, я слышу, отзеркаливание. Сейчас я посмотрю. Они в себе видят вот это зло, вот, М. и я вижу, как оно вот так как бы меняется. И я вижу, сейчас мне пришло, что как бы это ядро Земли сейчас тоже как-то оно с одной стороны сияет, а с другой стороны черное. И оно тоже так разворачивается, как бы выкручивается, как-то скручивается в другую сторону для того, чтобы как будто бы очиститься, выкрутиться с этих черных энергий, потому что наша планета Земля, она тоже часть большого космического рода планет. Каждая планета имеет свою божественную душу. Вот люди, которые населяют планету, они все распределены правильно по своим территориям. Каждый народ своими традициями имеет свою историческую родину. Неспроста. Это так должно быть. Никто не имеет права забирать чужое. Большой И я космический ви- организм. Мгм. да, то есть нельзя отбирать чужое. Каждый народ, он связан с землей. Вот он идет вот так. На земле мы видим как территории, границы, а оно идет туда вниз прямо. Это соединяется. И Демиург вот эту всю систему управления родом перехватил. А Алла говорит, я там лежу и жду. Мгм. Вот там, где она отзеркаливает, где это считывается как жена Люцифера. Чего она ждет? Сегодня. Когда ты спросишь меня, а Да. мы с тобой свидетели, вот сочувствующие свидетели ее расторжения контракта. Мы стоим и все ждем. Давай посмотрим, Виктория, раскроем этот контракт полностью на свет. Что именно в этом контракте? Какие условия? Я вижу, как Алла встала и так как бы развернула, и он так сияет, этот контракт, и она снимает из головы вот эти импланты и Мгм. вынимает изо рта, слышу, печать Демиурга. Мгм. И я вижу, что сидит эта Мария на, на этом пеньке, на коричневом, как живая, и смотрит, и приходит а к ней приходит человек, а за этим человеком сзади такой огромный дух рогатый стоит, считывается как дух Люцифера. А она сидит на этом пенечке, такая одежда такая интересная, как ситцевая какая-то, такая простая, с такими цветочками какими-то или вышито что-то такое. Вот. Я спрашиваю, что она делает? Хм. А она говорит, показывает, что она вот сидит на пеньке, а я показывает, что она села на такую, как колючку черную. А я спрашиваю, зачем она вот это сидит на этой колючке? Удобно ли ей? Она говорит, что она поменяла. А там, с правой стороны от этого, стоит, ну, как бы какой-то юноша стоит. Он что-то делает. Он скромный. Она его тогда не выбрала. Я ей передаю, что она видит вот все эту ситуацию. Да, она Гришу тогда
выбрала. Выбрала Гришу. Ага. Да. Я ее спрашиваю, что бы она хотела сделать в этой ситуации. А она показывает на эту душу потерянную, которая считывается как жена Люцифера, и достает оттуда зеркало. И я вижу, что эта бабушка Мария делает ритуал. Она Мгм. делала ритуал на привлечение суженого. Это Мария. Мгм. И в это зеркало посмотрелся эта морда, которая вот выглядывала за спины Аллы. Я вижу, что те ритуалы на вызывание духов, они переходят по наследству. Это родовые программы, которые не заканчиваются со смертью человека, а переходят в дальнейшее поколение. Я Так, хочет передаю сделать. Але, что она хочет сделать. Она кричит "нет", и я вижу, что это зеркало с этой мордой разбивается, и она меняет это отношение, эту ситуацию. Я вижу, как она как будто бы стерла со стола это и выглядывает в окошко. И я вижу, как эта черная энергия уходит, она выглядывает в окошко, и я вижу, как, она смотрит вот как будто бы в душу Люцифера. Мгм. Я спрашиваю ее, кого она там ищет. А она говорит, что моего возлюбленного. И вот этот человек быстренько руки так вытер, потому что он что-то делал, и побежал. И когда он побежал, то он выбежал одновременно. Вот там в секторе магии руки вытер, а в секторе интерферентов он выбегает как бы из души с этого зеркала у этого Люцифера и за руку вытягивает, я слышу, Марию. И Мгм. они вдвоем бегут. И этот коричневый столбик, э, пенек ушел. И я вижу, он уходит с этим острием. Это острие стало уже не черное, а как лед, то есть это замороженная ситуация. И я вижу, как возвращается это прямо, я слышу, в лоб Люцифера. Его И энергии. да, я вижу, одна отменила это вызывание духов. Я вижу, она одевает кольцо на безымянный палец правой руки. А его Петр зовут, этого мужчину. Уже второй или третий раз прозвучало. Вот. Она выбрала его по божественному роду в той ситуации. И я вижу, как этот топор, который вот стоял там, он вот так как-то поднялся, и как будто бы на него кто-то посмотрел, и он весь как пластилиновый деформировался и ушел. И я вижу, как эта бабушка нарожала кучу детей, и всех вот эти поцелуи, любовь. И я передаю, чтобы она, вот я слышу Гриша, чтобы она эту всю, весь ее род очистила от, я слышу, претензий рода Люцифера. Она чистая божественная душа, чтобы она расторгла этот контракт. И я вижу, она разрывает этот контракт, отрывает черный листик, и в этот листик эта морда, которая из-за спины выглядывала, и говорит, я решила вернуть, говорит, свое, Мгм. свое в свое. О, вот оно что. И я вижу, как она выталкивает эту черную точку, которая считывается как миома сейчас, да, вот это предательство рода.
Это как Сначала узелок такой, вот эта миома считывается. Я ей передаю, чтобы она развязала все узелки в ее роду, восстановила коны своей божественной души, ее выбора божественного, человека по божественному духу своего суженого, то есть передала очень информацию. ну, О, алгоритм. вот, да, вот этот квадрат с этими всеми возвращается обратно, то есть карму получает источник зла, этот Люцифер, и он опустошается. То есть вот эта сияющая штука у него уходит, и Алла срывает с пальца черное кольцо и говорит, я не жена Люцифера. Я ей передаю, что она никогда ею не была, что это была ложь, магия, и никто не несет ответственности за насилие другого. Пусть отдает карму этому насильнику и очищает свой божественный род. И То есть слышу переда Сергей, и он вылетает. Это он был тогда, этим Петром. И он вылетает вот отсюда, прям передо мной, полетел как ангел. Слышу Сергей. И они поднимаются вверх. Я передаю ему, что он тоже может убрать вот это, я слышу, акт предательства и очистить его сердце. И вижу в этот момент, как завязался тот контракт. Она маленькая и стоит возле прилавка, хочет заплатить. Я слышу, что она хочет выкупить свою душу. Но вот эта материнская программа предательницы, разрушительницы рода, вот эта манипулятивная мать, помешала этому. Мгм. Что Алла сейчас хочет? Ее сознанием она сейчас, взрослая, самостоятельная. Как она хочет изменить эту ситуацию? Она говорит: "Мама, я тебе не консьерж". Говорит: "Заплати". А она подставила свою дочь таким образом. И я вижу, как, эта энергия, через мать, которая ушла к Демиургу, возвращается к Але. И она смотрит, и такая вот, как шар сияющий в руке. Вот, и она как будто бы выплюнула это, то, что хотела матери сказать. То есть Мгм. она не обслуживающий персонаж для своей матери, но она так мне пошло консьерж, то есть обслуживающий персонал. Канал. Мгм. И она говорит: "Я ребенок". И вижу, как эта рука, которая именно ей закрывала рот, это как раз вот тогда и было. И вижу, опять расторгается этот контракт выбора. Алла поднимается вверх. Я ей передаю, чтобы она очистила все ее пространство, передала информацию по ее роду, и весь ее род очистила от претензий антимира по поводу выбора ее этой прабабушки и ее выбора, и очистила это все пространство, расторгла этот контракт на уровне всех межличностных отношений, и на уровне физическом, и на уровне духовном, подсознательном. И на всех уровнях пусть расторгают все эти контракты, стирают со всех полей. То есть эта информация. И вдруг какая-то огромная фигура там встает из сектора магии и считывается как душа человечества. Вот. Стала это передача информации во вселенский разум.
то есть в коллективный разум. И я вижу, что это выглядит, как будто бы залатать, зашить вот этот разум коллективный. Это и есть вот это новый виток развития ноосфера, новый виток развития человеческого разума. И сейчас я вижу, что ее высшее я снимает вот эту маску, расторгает контракт, тоже снимает это черное кольцо и говорит, что она жена, оборачивается как первотворцу и говорит, что она жена живого мужа. И опять там звучит Петр. Так, теперь, а вот это контракт в контракте, вот это, вот этот подвох или эту ловушку, это ушло? То, что контракт в контракте, вот это подстава этого Люцифера, что он подставил. Да, это ушло, и это ушло, и сейчас внимание, то есть оно как бы вот так отрывается там, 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 и вот в ее родовом центре, вот где я слышу этот узелок, миома, я даю Али, что это ее живое тело, которое э, отражает ее внутреннее состояние, внутренние контракты. Она расторгла эти контракты, очистила ее род, и пусть приказывает этому Люциферу убирать его черные магические энергии. Она вот так сделала, говорит, я чиста своими крыльями. Вот, и я вижу, как осколки этого зеркала вызывания духов уходит, и эта миома тоже уходит. Я ей передаю, чтобы она очищала все ее пространство, убирала все эти тяжи, а это такой тяж был, тянул, и уходила своим родом и с родом человеческим от этих низковибрационных энергий и наполняла все ее пространство светом, и пусть сотрет, вытолкнет и вернет себе то, что ей по праву принадлежит. То есть возвращает И целостность. да, Что ты и я видишь? вижу, как в той ситуации, где этот дедушка стоял с топором, она претензии этому черному духу высказывала, говорит, ты украл мой род. И она выталкивает эту черную энергию, и возвращается ее божественный род. Я ей передаю, чтобы она поблагодарила сейчас свою божественную душу, душу каждого в ее роду, и передала информацию очищения, выздоровления, исцеления. И вижу, как она поднимается, и как бы я слышу, сочетается своим высшим я. То есть оно вбирает, впитывает. Это возвращение целостности считывается. И ее энергосфера стала такая, как скользкая. То есть Для магии. невосприимчива к злу. Мгм. Внутренняя естественная защита рода восстановлена. Хорошо. Так, теперь давай очистим пространство. Да? Ситуации, которые проработали, отправляй на аннигиляцию. Мгм. Вернись к Але. Посмотри, как она сейчас выглядит. Женя, что-то тебя почти не слышно, только Слышишь? слышу вот этот звук. У. Ага. Так, сейчас получше. А, да, сейчас слышу. Микрофон поближе. Ага. Мгм. Хорошо, вернись к Алле, посмотри сейчас, как она выглядит. Сейчас она повернулась спиной и показывает, что там, где спина у нее, какая-то как черный такой полоска такая по позвоночнику. Говорит, это имплант недоверия к мужчинам.
и шапочка такая вот сверху, как Аполлоник сверху. Когда Я эта ей энергия? передаю, что она может это все убрать. Это импланты, это чужеродные мысли, что она гармоничная личность, божественная душа. Пусть она вернет ей ее выбор в каждом моменте, что думать, что говорить, о чем мечтать, кого выбирать, что выбирать. Это ее право божественное, и пусть она сейчас выталкивает. И она выталкивает вот эти крылышки, как у какой-то стрекозы искусственные. Что обозначает, Виктория, эти стрекозиные крылья? Они как уходят, как в сектор магии. Оно считывается как, навязанная парадигма мышления, эзотерическая какая-то ересь. И я вижу, что потянулось оно так больше в сектор магии и духов. Это эгрегориальная структура, считывается, мафиозная духовная структура демиурга. И такие много ниточек. То есть, сект много, а директ один. Спросил Алла, видит ли она, что это чужеродная энергия, что она может отказаться во всех случаях подчиняться чужеродным парадигмам, которые не соответствуют ее божественной душе. Она говорит: "Я свет". И вижу, как у нее так через спину, вот так и спереди, вот это разделение между сферами уходит. То есть, ну, как бы оно считывается между сферами, а это как правое и левое полушарие. Вот так оно уходит, эти Отлично. крылышки уходят, и она берет, и я вижу, как будто такая метафора идет, как будто бы гвоздики возле правой ноги были, к которым привязаны были эти эгрегориальные структуры. И она их все, эти гвозди, убирает, и изо рта в этот момент у нее выходит такой черный язык, имплант. Считывается эзотерическая ненависть к себе, ложь. Я передаю Али, чтобы она вернулась к своим естественным настройкам, это все стерла, поблагодарила себя, Вселенную за полученный опыт и передала, этот опыт. И вот оно звучит: "Все же я". Ну да, самый главный человек — это каждый сам у себя, и вся истина, и вся сила исцеления находится только в самом человеке. Просто нужно очиститься от того, что мешает. А вот эта эзотерическая ложь, она считывается как бесконечная ложь. Так что А сейчас бесконечная, потому что она уходит вот, в эти просторы, к Демиургу, к этому Люциферу. И вот я вижу у нее с левой стороны, сзади, с правой, значит, у нее, там, где почка, говорит, передать материнский сегмент. это означает. Не знаю, там считывается оставить, она, как ребенок там в этой ситуации говорит: "Оставить меня без наследства". Означает ставить без наследства. Женя, я тебя не слышу. Что обозначает, Виктория, оставить без наследства? Прервать нить преображения. Вот Так, этот случай, вероятно, но он как-то весь заморожен настолько. Вот этот случай, что она говорила. Давай проверим, это он или нет, потому что вот такая синеватая, зеленоватая, глыба, буквально как ледяная.
Давай, Виктория, очистим это пространство от иллюзий, от чужеродных энергий. Что это за ситуация? Я вижу, что она держит в руке какой-то, считывается монетка, но это выглядит как такой кружок разноцветный, Так, огромный. что это за энергия, которую она держит, что это за монетка? Говорит, материнский подвох. Что это за ситуация, как это произошло, что у нее в руке образовалась эта монетка, эта энергия? Что с Аллой? Посмотри, Виктория, что на физике произошло? Я не вижу, что на физике произошло. Я вижу, что в эфирном пространстве эта ситуация замерзла и не двигается. Каким Просто образом звучит можно там, это? что передача материнского эгрегора подчинения, утрата божественной цельности. Видит Алла, что в ее пространстве находится это замороженное или эта ситуация, или что это, Виктория? Как это влияет на Аллу? Передача материнских блоков, которые идут от Люцифера, а не от божественного источника. Потеря своей идентичности, цельности. С Я чем ей это связано? говорю, чтобы она показала, что происходило на физическом пространстве, в физическом пространстве. Алла покажет эту ситуацию, Я когда вижу, это что это она подбегает, то есть она была очень счастлива, веселая, и она ожидала, ожидание. Она ожидала от матери, что мать ее похвалит. Это вот этой с оплатой возле прилавка. То Мгм. есть она ожидала одно, а получила другое. И вот эту энергию, которая была в ней, ожидания, она как раз в то время и потеряла. Мать как будто бы битой вот так стукнула ее. Видит сейчас Алла, что эта ситуация, как она повлияла на нее. Да, она говорит, что ее мать отвергла ее фокус внимания. В тот момент она была сфокусирована на радость, на свет, и я ей передаю, что она может отменить то решение и выйти с этого пространства. Она живая. Женя, я предлагаю еще раз поработать для Аллы, когда ты будешь на месте и когда у тебя не будет вот этого, потому что это невозможно. Так, хорошо, в этой ситуации, когда мама отвергла ее фокус внимания, если Алла хочет, пусть она а, откажется доверять программам матери, остается целостной в этой ситуации, исцелит эту ситуацию. Она, я вижу, стоит, руки вот так как-то. Жень, может, выключи, Так, когда я говорю? Ну, потому что это меня очень сильно отвлекает. И в этот момент я вижу, как она как посмотрела на мать, и как бы эти черные энергии материнские отошли к матери, а ее божественная энергия вернулась в сердце. И в этот момент я вижу, что на еще в этом на подсознательном уровне, опять же, это кольцо черное,
этого Григория уходит полностью. Я передаю Але, чтобы она зашла в каждый момент ее жизни и в каждом моменте очистила ее пространство от тех решений негативных, которые она принимала. И пусть она сейчас поменяет свое решение. Она творец божественных, чистых энергий радости, гармонии и жизни. Пусть восстановит свою целостность. Так, делает она это. Она это делает и говорит: "Я не пошла путем матери". И я вижу, как эта штуковина, которая стояла у нее, по которой вот так как скальзывала, она вот так схлопнулась и ушла. О, наконец-то. Мгм. Алла поднимается вверх, и там еще какие-то конструкции есть, но она уже вверху. Я ей передаю, чтобы тоже как 2 гвоздя слева и справа. То есть эта конструкция развернулась и теперь превратилась, то было вот так, чтобы соскальзывать, а теперь вот так. И слева и справа такие, как колья, на которые там ну, привязывают этих, ну, бычков, например, Мгм. коров. Сейчас я посмотрю, что это за колья. Так, с правой стороны я слышу эгрегор сект. И какое-то идет как а с левой стороны, но оно считывается препятствие, а, программы формирования бытия. И это как замороженные, это деструктивные программы. И я передаю Али, что это не имеет места быть, что это в ее пространстве, и она имеет право это все превратить в жизнеутверждающие энергии, обличить эту эзотерику как ложь, все эти занятия магические и очистить ее пространство. Так. И она выкручивается, вот как я видела, как Земля, как будто бы ядро Земли выкручивается, сияющее такое. И вот она сейчас с этого конструкта выкручивается, поднимается вверх, считывается это глобальный конфьюз, поднимается вверх и как будто бы из такого, как из паутины выпутывается. И выпуталась, и поднялась, энергосфера стала сиять, а над головой такая черная крышка, потолок. Что это Я ей за передаю, чтобы проверка? она полностью очистила ее матрицу жизни от убеждений, я слышу, смерти. И это в ее пространстве этот потолок, и это чужеродная энергия. И я слышу, она его берет, этот потолок, и как будто бы он такой плоский, и она его почему-то кушает, он хрумтит. Я спрашиваю, зачем она его ест? А она говорит, чтобы Люцифер не съел ее. Я вижу, когда она его это ест, то оно вот так проходит, и оно выходит с ее пространства, вот так снизу. А в этот момент, вот как круговорот такой, возвращается ее божественная сущность. Я ей говорю, чтобы она поставила фильтр и вернула себе только то, что ей по праву принадлежит. Потому что это хотела в нее войти какая-то Варвара. Бесплотная, Так, что ли. что это? Мгм. Посмотри, Виктория, что это за Варвара? Я вижу, что я слышу, что нарушены границы, то есть вот эта внутренняя, а, нарушена граница защиты. Я передаю Але, что это ее личные границы, пусть она посмотрит.
Это из того пространства. Я сейчас посмотрю, что это за Варвара, откуда она тут Мгм. взялась. Смотри, Виктория, что это за сущность Варвара? Что это или кто это? Какая-то энергия. Она считывается как сказочница и как бабушка какая-то вот в таком платочке. Считываются детские сказки. М, Формирование личности. Это как какие-то иллюзии. Я передаю ам, Але, чтобы она Але. все эти иллюзии убирала и вернула себе только ее божественные чистые энергии и очистила все ее эфирное пространство от чужеродных энергий. Жене все Спасибо. равно нужно будет Спасибо. где-то сделать сеанс еще раз, Хорошо, хорошо, Виктория, я потому без что я вопросов. недовольна этими Мгм. энергиями. Я Ага. передаю То есть Але, то так. есть воля не до конца у нее еще работает. Мгм. Ну да, и поработать. Хорошо, сейчас Алла пусть проверит те пространства, вот эту систему, ее границы, чтобы она определила, что для нее Это нужно. на уровне физического определяется. То есть Так, человек хорошо, не может, сейчас. на физике, например, жертвить, а на эфирном плане там все, чтобы было, восстановлено. Я ей передаю информацию, о том, что она божественная душа, и по конам, живой Вселенной никто не имеет права вторгаться в ее пространство, и она не имеет права вторгаться ни в чье пространство. Что все должно быть по согласию. И какая-то энергия типа камень, ножницы, бумага вот так от нее ушла. Так, сначала очищаете пространство, восстанавливаете целостность и поднимется вверх. Да. Вот это наверху была темная крышка, она еще присутствует в ее пространстве? Она меньше, но она все равно есть. Она считывает, вот как над седьмой, где седьмая чакра, и такой шлейф тоненький, похоже на как будто бы летающая тарелка, такой свет пускает. Мгм. Считывается предубеждение. Я передаю Але, что она не может, это, ну, если она хочет, то пусть это уберет. Мгм. Что Алла хочет Она сделать? она говорит, что она не хочет об этом слышать. Спроси Аллу, почему она не хочет об этом слышать. Это связано с, этим Петром, с того воплощения. Так. И она показывает, что у нее под ногами как будто бы вот так запутано все, как будто бы веревка такая. 2 ноги, М, вот это тоже еще энергия. От левой и от правой ноги ноги светлые, сияют, а каждой ноге такая черная подключка. м. И опять идет Под эгрегор предубеждений. А, ей нужно поработать над тем, чтобы восстановить связь, с своим высшим "я". м, Много, знаешь, как верить трафаретам. ага. Каким образом ей нужно поработать, чтобы восстановить связь с высшим я? Я вижу вот так: прислушиваться к себе, Мгм. слушать свое тело. Я слышу оргазм Ага. и Вот. вижу ту ситуацию в детстве.
Мгм. и оно считывается как предубеждение. То есть то, что предшествует какому-то убеждению. Я ей передаю, что она хочет сделать в том моменте, как изменить эту ситуацию. А она говорит, что принять себя такой, какая она есть. И вот эта платформа из-под ног уходит и уходит. То есть как бы эту энергию оргазма, которую она а, выработала в том моменте, она может сейчас использовать по-другому. Мгм. Она говорит Э, ключ. Вот в чем ключ. Вот где а, ключ. Не отказываться от Не отказываться, а переработать и использовать во благо. Вот теперь понятно. И сейчас я вижу, вот как Демиург всю систему устроил, чтобы переработать свет для того, чтобы он был, образно говоря, съедобным, то точно так же это же Демиург, Люцифер ничего своего придумать не мог. Он просто исказил уже существующие принципы. А светлые творцы любую ситуацию способны и должны пустить во благо. трансформировать для Я личного ее спрашиваю, гармоничного. куда она хочет эту энергию сейчас. И она улыбается, говорит, отпустить сестру. Вот. И это связано, вот она не сказала, как сестру зовут. Оксана, Вот. И сестра я Оксана. вижу, что вот этот путь был с Оксаной, вот эта привязка. И по этой же привязке прилетела эта какая-то Варвара. Да? Я Мгм. передаю ей, чтобы она просто отпустила Оксану. И вижу, как Оксана, эта привязка от нее уходит. Вот. А Алла пусть эту энергию перенаправит на благословение ее божественного рода, на творчество. Оно так и произошло. Точно. И такая золотистая энергия, то есть она себя как бы осуждала за это. А не нужно осуждать, просто нужно переработать. То есть из любой ситуации как бы извлечь выгоду для себя и божественного своего рода. И М. она теперь показывает всем, ключик держит в руках и говорит вот так всем вот так: "Видите, как надо? Видите, как надо?" Мгм. Пусть она распространяет эту информацию в эфирном И с пространстве, неё если как она будто бы этого вот это желает. все спало, и вот этот потолок тоже упал, и она говорит, что она вышла за пределы себя. Я ей передаю, чтобы она сейчас полностью очистилась, и очистила ее дом, и ее отношения, и ее работу, и все, что касается ее рука, и ее разум, а также ее божественный род, и передала информацию в человеческое общее сознание. И земля Так, так вздохнула, и такая энергия темная ушла. То есть ту ответственность каждый из нас как бы несет свою часть ответственности за общее благо. И очистив себя, очистив свой род, это же какой пласт информационный огромный идет. Потому что наш род — это наша семья, наша память родовая, это все наши воплощения предыдущие и все будущие поколения, которые придут после нас. И в конечном счете это все человечество. Мы все взаимосвязаны. хорошо. Так. Пусть Алла очищает ее пространство от Мгм. ее этих действий, когда она неправильно поступила. Пусть она делает правильный выбор в каждой из ее ситуаций, чтобы использовать так, как желает душа на благо ее и нашего гармоничного сосвета.
Она взлетает как ангел, улыбается, и я ей показываю, что у нее изо рта, вот как клюв, подключка идет в сектор магии. Там кто-то колдует. Кто это в секторе магии находится, приказываем проявить согласно физической ДНК, пусть убирает все иллюзии, отвечает, кто он есть на самом деле. Я вижу, что там считывается богослужение, и какой-то человек ходит с такой иконой, как-то вот так поворачивается, и считывается служение демиургу. Вижу эти иконы. Это какой-то как церквушка такая а, православная. Мгм. А где находится Алла в этой ситуации? Посмотри, Виктория. Ее часть души как будто бы кланяется этому, на коленях стоит. Идолопоклонство это. М, Потому что Бог внутри сердца, да, Творец Всевышний, Он на небесах, а не в иконах и не в служении. И написано в самой же Библии, что не требует Бог, Творец, служения рук человеческих, тем более иконы. Это же идолопоклонство. Это как раз и завязывает вот эти все программы предубеждения, фальшивых мгм. ожиданий. Это все эзотерическая ересь, магия это все. Так. Спроси у Аллы, видит ли она ситуацию, Она видит, когда я вижу, как она вот так вот рукой, и оно так вот так просто отодвигает это все. Я ей передаю, чтобы она это все очистила, очистилась от этих всех энергетических, буквально это считывается как ляпасы. Мгм. Я М, вижу, она лежит в постели, с мужем, с Сергеем. мгм, И вот она в таком сияющем, как коконе, и подходит и берет в эфирном пространстве. Они спят обои. Как будто бы берет это зеркало и так ему на сердце этим мгм, лучом. Это программы так срабатывает. Я ей передаю, видит ли она это. Она так рот мгм, закрыла. А она говорит, что видит. Я передаю это сердечное вот это отражение к нему. Я слышу: Петр. Я ей передаю, чтобы она сейчас убрала это зеркало и тот момент в эфирном плане, который произошел, чтобы она это отменила, вернулась обратно, потому что всего этого уже нету, не было. Вот она делала правильный выбор всегда, и я вижу, она вот так поворачивается к нему, и таким вот этим волшебным ключиком сияющим, как будто бы в сердце ему раз, и его сердце так засияло. Ну, это ключик, выбор, правильный выбор. мгм, И я вижу в этот момент, как эта иллюзия смерти, неправильного выбора, буквально как стекло рассыпалось на таких куски, рассыпалось. И она как будто бы позаметала и выкинула в портал. Я ей передаю, чтобы она очистила все ее любовное пространство, создала свое гнездышко любви, гармонии, процветания для себя, для ее избранника, почистила ее здоровье, его здоровье. Пусть она передаст ему также информацию, алгоритм освобождения. Она это делает и видит, что у него такой имплант, э, как, знаешь, как трусики такие на веревочках, и его это так вот прикрывает, какой-то чужеродный имплант, Мгм. энергии какие-то странные. Я ей передаю, что это в его пространстве, так как он с ней живет, она его выбрала,
Значит, она может ему передать, что он может это просто выбросить. Это магия на нем. Это, Мгм. это какая-то женщина ему магичит. Я Да, ему передаю. передаю. Спросила, могу ли я с ним поработать. М, А он проснулся и говорит, Вика, как будто бы он знает меня. Говорит, Вика, да, конечно. И берет вот такое вот с правой стороны, такое как жмут такой червей, комок, и швыряет вот этой женщине, которая там м, колдовала. Я ему передаю, что он может, он не несет ответственности за магию других людей, за те контракты. Пусть забирает ее же руками, кто бы то ни был. мгм. И все, это все уходит. А Алла говорит, наконец-то мы вдвоем. Да, Здорово. я передаю Але и Сергею, чтобы они очистили все его, ихнее пространство. Все эти энергии Алла пусть убирает, растворяет, превращает все, что можно превратить в свет, а что не превращается, то на Аннигиляция. полную аннигиляцию, да. М, Ну вот, сейчас она взлетает, крыльями машет. Я ей показываю: "О, ноги свободные, над головой все чисто, звезды такие". Я слышу Мгм. диаметр вот это. То есть включен Тор, все отлично, Здорово. Очищаем, Виктория, пространство, поднимаемся вместе вверх. да. Сейчас посмотри на Аллу, как она выглядит. Ну, сейчас энергосфера у нее плотная. А, Мгм. я ей передаю, чтобы она все очищала, все ее пространство во всех временах, на всех уровнях сознания, подсознания, физического тела. Излечивала себя изнутри, расторгала все контракты. Она светлая божественная душа. И она раз и вышла в другое пространство. С этого как вынырнула в другое. Отлично. Считывается измерение света. Она вышла М, из матрицы Демиурга, взяла контроль над своей жизнью. Говорит, что отлучилась от семени дьявола. Хорошо. Пусть Алла Отлично. закрывает все порталы, которых и не было, и никогда и не было. О, и вот этот гвоздь, который был, помнишь, я говорил, он вот так уходит в то измерение, и она так чух-чух забила его. Я ей передаю, чтобы она стерла вот эти все искажения связанные, а ничего нету. Вот это М, с убийством бабушки, а ничего нету. Свободно, и освободился род от этого искажения. Хорошо. Так, Виктория, нужно ли нам пройтись по аспектам? Не нужно сейчас ничего Хорошо, идти. я и То спросил. есть все аспекты проработаны, но все равно мне хочется пройтись по аспектам потом, по тем, которые у нее еще коротенькая, сделать как бы проверку. Мгм. Потому что вот Хорошо. это не зря сейчас у тебя ничего там не стучит. Да, я разобрался. Микрофон, видимо, контакта не было. Я Да, поменял да-да. То микрофон. есть это же Мгм. тоже неспроста. То Да, меня есть тоже волновало. Мгм. сделаем еще контрольную проверку. Мгм. Через Хорошо, Виктория. недельку-две. Хорошо? Да. Мгм. Мгм. Хорошо, Виктория. Сейчас посмотри на Аллу, или тогда же спроси у нее на сегодня все ли для меня ее мы сделали. Спроси у нее. Да. М. Хорошо, передай, что мы еще сделаем эту контрольную проверку. Да. Она говорит, что она знает. Мгм. Ну, хорошо, тогда на сегодня мы с Аллой прощаемся. Мгм. Отсоединяйся, Виктория, от всех и всего. Мгм.
Поднимайся, Вот. Максим. Освободила Да, свой выбор. да, Самое здорово. важное. Мгм. Проверяй, Виктория, твое личное пространство. Все чисто. Хорошо, все ситуации, которые проработали или что заморожены, все на аннигиляция. Да. Мгм. Мгм. Наполняйся, Виктория, энергиями любви, жизни, гармонии, света. Да. Мгм. Хорошо. Я посчитаю от 1 до 3. Ты выйдешь в физическую реальность, где с тобой разговариваю, и будешь себя чувствовать великолепно. Получилось, да. Нет, все хорошо, я довольна, все по аспектам, все проработалось.